Бондаренко Александр Михайлович, Мироновский хлебопродукт. Меня зовут Александр, я главный инженер компании Мироновский хлебопродукт. Вот, и немножко истории, буквально два слова, как мы начали работать с компанией Политехника. Э, наше знакомство состоялось 4 года назад. Вот, просто из и ничего не значит, диалога. И буквально на следующий год мы начали плотно сотрудничать. Благодаря этой компании В компании Мирогонских Европродукт появилась такая техника, как Лефолон, Хош, Берту, Маниту добавились и так далее. Я хочу и хаги, да, акцентирую внимание, и хаги я хочу поблагодарить Юрия Владимировича вот, за прекрасную работу, за прекрасную организацию сервисных услуг. за прекрасную организацию продаж техники, своевременной поставки и весь коллектив этой компании. Эта компания была первой, практически первой, с которой мы начали работать по системе 3D, то есть по замене техники. Вот. И на сегодняшний день наша работа расширяется, и спектр техники становится все больше и больше. Спасибо вам большое. Вам хороших продаж. продаж. Нашим всем коллегам хочу пожелать. Хороших уважаем, прекрасную цену за этот труд в виде продукции, при которой мы производим. Ну и обязательно бильного дела. Спасибо вам большое.